Вопрос от Сергея Кирилличенко. Как в новой реальности мы будем обращаться друг к другу и к вождю? Вопрос интересный, но в целом я могла бы и сама на этот вопрос ответить, поскольку мне вполне ясно, что существование в новой реальности в корне отличается от того, где мы сейчас все с вами пребываем. И то, что в нашей реальности кажется значимым, важным, да, все достижения личности, в новой реальности теряют вообще смысл, если сами эти достижения не ориентированы, не сфокусированы, не трансформированы в пользу группы. То есть не для себя лично, не для государства, а именно для группы, да, развития. Но лучше, конечно, послушать, что по этому поводу скажет вождь. Вопрос, как мы будем обращаться друг к другу. Давайте мы разберем сначала, как мы сегодня обращаемся друг к другу и почему такое многоликое видение этих обращений существует. Есть первых два типа, это обращение на «ты» и на «вы». На «ты», как должно быть уже ясно всем нашим учащимся, обращается, как правило, тот, кто имеет в себе душу, к тому же, кто тоже имеет душу. То есть обращение на «ты» это, как правило, к тем, у кого есть душа, и, как правило, те личности, которые, в принципе, эту душу себе тоже лелеют, они обращаются и на «ты» к тем, кому, собственно, и идет обращение, да, к душам. Мы изначально воспринимаем человека как вместилище в себя души, а то, что облекается личностью и дает следующий этап к обращению человека на «вы». То есть мы обращаемся, кажется, да, и к личности, и к душе, отнюдь мы обращаемся к личности и субличности, которая находится в субстанции. Это «вы» дает возможность субличности, именно тому, что присутствует в каждом человеке, и то, что заставляет личность поступать иногда просто неадекватно и неправильно. Мы обращаемся к такого рода люди на «вы», для того, чтобы это совмещение субличности и личности произошло в момент именно самого общения, или диалога, или там просто обращения. Только ради этого, то есть чтобы и субличность, и личность находились в синхронизации, а не были рассинхронизированы между собой. Вот это обращение на «вы». Иногда некоторые учащиеся, будучи личностями и проявляя себя как чистыми личностями, то есть находясь в негативных, да, формах проявления своего ума, критицизма, да, полного, невосприятия, всей этой деятельности, которая осуществляется вождем и так далее. И вот такого рода учащиеся обращаются, и не только учащиеся, обращаются на «ты» к душе, да, будучи личностью, не имеющей, да, в понятии базовости и состояния души. Конечно же, здесь учащиеся нарушают основное правило, либо они вообще не обращаются к вождю, либо обращаются к вождю или ко мне, да, к нам на «ты», лишь в состоянии присутствия души. Обращаться к нам на «вы», как-то совсем неправильно, поскольку та личность, которая имеет место быть, и та субличность, которая тоже, конечно, существует, они живут абсолютно разными жизнями и не синхронизированы между собой. И пытаться вытащить с помощью «вы» вот эту субличность и вместить ее в эту личность никакого результата не даст, поскольку они рассинхронизированы в своих существованиях, и они не проникают в субличность и уже в личностное существование, опять же, вождя, поскольку эта личность уже полностью одушевлена, и эта личность переведена в состояние энергии второго луча. Вот все те девы, которые и выстраивают тело личности, третьелучевые девы, тоже божественные для лунного плана, но для солнечного они все равно считаются бессознательными. Вот эти вот дева, которые выстраивают личность, они должны перейти непосредственно уже на второлучевое состояние свое, и тогда ваша субличность, находящаяся в субстанции, она никогда не сможет быть синхронизирована с вашей уже новой личности, или же вашим душевным, духовно-душевным состоянием. И обращение на «вы», конечно же, не будет иметь никакого смысла.
Второй вопрос опять же, обращению к человеку, это обращение его по имени или имени-отчеству, да. Ну, имя-отчество, это понятное дело, опять же, несет след родового участия в создании все той же субличности у каждой личности. Поэтому и вообще личностное обращение, это обращение на имя, которое написано в паспорте, это обращение уже к личности, к третьелучевой, которая, собственно, еще подавляет душевное состояние человека. И как все уже свидетели знают, что все те, которые учащиеся ученики, которые выходят на более высоковибрационные состояния своего ума, они, конечно же, начинают слышать те индивидуальные имена, которые дает им личность на определенный этап их развития. Вот так вот. Следующее, как обращаться там, друг, товарищ, брат, чувак, и так, много таких вот обращений есть в нынешней реальности. В следующей реальности обращаться будет душа к душе. И какой она изобретет в момент этого обращения термин, тот и будет использован. И понятно, да, что собеседник, который тоже будет являться душой, он же будет воспринимать именно это обращение, как типа брат, да, типа товарищ, типа друг. Он будет воспринимать уже в той краске, как видит его одна душа, и воспринимает в процессе, опять же, беседы, диалога с этим человеком. А теперь о вожде как таковом, да, как мы к нему будем обращаться. Для этого нужно уйти в понимание духовных посвящений, понимание вот этого 6-го духовного посвящения, это посвящение выбора 7 путей, которые должны быть предоставлены каждому посвященному, и эти 7 путей он должен пройти самостоятельно здесь, для того, чтобы эти 7 путей стали неким одним цельным, и был выбран именно тот путь, по которому этот посвященный пойдет. Сегодня, как мы уже заявляли, мы находимся вот в этом самом этапе 6-го посвящения выбора 7 путей, поэтому первый путь сегодня, да, мы выбираем или нам выбрали как вождя. Потом будут следующие пути, которые определены как той ролью, которую необходимо исполнить тому, кто действительно пришел помочь человечеству в это тяжелое для него время. Это роль и калки Будды для всех тех, кто непосредственно пытается освоить учение Будды. Это, конечно же, роль имама Махди, того, кто должен прийти на замену взглядов Мухаммеда, да светится имя его, чтобы непосредственно эти взгляды были преобразованы уже в новое видение того, что собой представляет именно этот Аллах. Вместе с тем мы понимаем, что и роль имама Махди — это роль мирового судьи над неверными, над теми, кто действительно в себя никогда не вместе душу и должен удалиться из этой реальности. Есть, конечно же, и роль Майтреи как объединителя, есть другие роли, конечно же, которые придется нам исполнить, поскольку у нас много ролей, поэтому мы обращаемся, каждый из них как мы, да, все это придется исполнить, при этом каждая роль будет подкрепляться поддержкой того или иного учителя, который тоже находится уже опять же в состоянии своего выбора, потому что все те учителя, которые сегодня присутствуют в духовной иерархии, а их 9, вместе с нами и учителем Джоакулом, которые недавно только появились в этой реальности. Всем нам, конечно же, этим учителям придется выйти в другие реальности, более высших измерений. А это пустое место должно быть заполнено теми учащимися, которые получат
посвящение и перейдут уже в статус сначала посвященного, а потом уже учителя вневременной мудрости, и тем самым они уже займут место этих учителей. Поэтому как будут обращаться к нам в будущем, в каком, через 5, 3, 4 месяца, год, 2, мы сказать не можем, потому что мы абсолютно не знаем, какая будет следующая наша роль, потому что эта роль будет соотнесена с теми событиями, которые сегодня происходят в этом мире.